Обычно начинающие мастера плинтуса запиливают под 45 градусов, а мастера, которые в 2 раза круче, запиливают плинтуса аж под 90 градусов, потому что если добавить к этому запилу еще 10 градусов, будет ровно 100, и вода закипит. Ни одной другой причины оправдать вот этот запил под 90 не существует, а ребятам этого показалось мало, они еще и розетку в плинтус запилили, понимаете? Именно поэтому мы в своих проектах абсолютно четко прописываем все узлы примыкания, а самое главное, расставляем электрику, чтобы она никогда в плинтусе не оказалась. Запомните, любой ремонт нужно начинать с земспроекта, чтобы вот таких тупейших ошибок избежать. А это не привидение, это просто человек, чтобы оператор в том зеркале не отражался. Земс.про. Ремонт по всем правилам. Так? Фу. До свидания.